образца 2016 года – это место, которое закон и порядок продолжают упорно обходить стороной. В Украине образца 2016 года похищают адвокатов. Вы поняли ошибку? Да, я понял свою ошибку. Похищают топ-менеджеров государственных компаний. Выкрадачи в у камуфляж, та в черных масках, поехали на сребрястом минивене «Шевроле». А также бизнесменов и простых граждан. 3 черня 2016 года зник связок с телефоном моего человека. Новый криминальный бизнес цветет пышным цветом в новой европейской стране. Похищение по-украински. Смотрите прямо сейчас. Украинская преступность – это единственный слой людей, которых не коснулся скачок доллара и падение уровня жизни. Бандиты, ряды которых активно пополняют обученные бойцы из зоны а то и бывшие сотрудники внутренних органов, теперь стали действовать в разы смелее. губопы уничтожены. Весь вал преступности отдан, вернее, завален на головы оперативных работников. Назовем их уголовный розыск. Новые реформы старой милиции привели к тому, что в Украине в лучших традициях чикагской мафии начали открыто похищать людей, не боясь закона и его слуг. Хлопушно, бьет по машине, я По крыше по машине, я бьет он ну, открыл дверь, Тут уже в эскапу четыре человека принимаются с битвами, начиная угу. бить. Перед теми деньги, которые были там, и устроили 70 тысяч денег в машину. В сотни раз увеличиваются случаи совершения тяжких и особо тяжких преступлений по сравнению с довоенным временем. Раскрываются в среднем до 20% совершенных преступлений. Среди особо тяжких и крайне редких преступлений в мирное время особое место занимает похищение людей с целью выкупа. Максимальная санкция статьи – лишение свободы на срок от 5 до 10 лет. Однако, зная о плачевной ситуации с раскрываемостью правоохранителей, на этот риск пошли похитители адвоката пленных грушников Юрия Грабовского. И бандиты, взявшие в заложники топ-менеджера «Укрзалезницы». Крадачи вдягнули у камуфляж, в черных масках поехали на среблястом минивене Шевроле. Секретные материалы постоянно получают информацию о похищениях украинцев. Только в Сумской области, по сообщениям местных жителей, за два последних года пропало около десятка местных бизнесменов. Нападение лишь бы денег сколько было? Потому что это же не случай, в которые они говорят звони и лишь бы сколько. Сто тысяч, 100 тысяч гидов, не в долларах. Шостка уже несколько лет живет в страхе, ведь в любой момент заработанное честным трудом могут отобрать. Наши работы вывозят только недалеко в лес, понимаете? Ага. А, роются, кричат, деньги, деньги, давай, деньги, давай. Не на камеру один из местных жителей рассказал нам свою историю. Ну, домой да, ну, и не бьют по машине, понимаете? Такая хлопушка бьет по машине, я бы тормозил, Я бы тормозил, ну, знаете, по крыше по машине, то машина она такое наляну. Я пока погнал открыл дверь, уже выскакивают четыре человека, понимаете, мы эти сбитыми начинаем. Это не единственный предприниматель, который сталкивался с местными беспредельщиками. Тут есть два человека, которые не заявили. Один вышел на гараж, тоже ехал идти на тариф. Пошел на раш, потом разом его схватили в машину. Э -э, были какие-то деньги мало. Они говорят, звони жене. <музык> а жена выбросила с балкона, он звонил жене. Жена выбросила с балкона, они забрали деньги, отпустили его. Мужчина сам проводил расследование. По его словам, местные правоохранительные органы бездействуют. Муж Натальи пропал полтора месяца назад. Выкуп за него никто не требовал. Время от времени лишь поступают странные звонки. Ну, звонки поступали в 2 часа ночи, как правило, ну, в такое нестандартное время суток. Вот, были они с российских номеров и поняла, что какие-то ключевые слова, возможно, косвенно относятся к, к тому, что на данный момент для меня важная проблема есть. То есть даже те люди, которых я указывала, которые, возможно, могут быть ну, свидетелями отношений каких-то финансовых вопросов, их тоже никто не вызывал, опрашивались люди, которые даже можно сказать, не знают моего, моего, мужа. Детально, детально люди, которые даже которые контактировали с ним в телефонном режиме в этот день, даже не все опрошены. Исчезновение мужа женщина связывает только с бизнесом. Хотел прекратить сотрудничество с арендатором по той причине, что у них был конфликт, что большая задолженность по оплате была, недопонимание. Вот. И я так думаю, что это могло служить мотивом. Еще одна история произошла и с мужем Оксаны Самок. Вот только когда он пропал, непонятно. 13 листопада 2014 года я последний раз бачила своего человека Самок Виталия Григорьевича в селе Пирогивка, на нашем виробничому участке. З тих пір я його не бачила. Яким чином він з'явився поряд з моїм чоловіком у 2015 році, То толі із за переживань, лі по яким-то другим причинам жінка путається в показаннях. Головна версія бізнес. Цим подіям його зникненню. Я вважаю, передували деякі події, які можуть вказувати, що його зникнення це не випадкове, як я думаю, а це певний тиск на бізнес і спроби заволодіти майном сім'ї. так как в течение нескольких лет на бизнес семьи совершались давления и нападения. Через 10 дней после исчезновения на одной из железнодорожных станций был найден автомобиль предпринимателя. Не через 10 была найдена машина, потому что машина, которой он использовался, также исчезла, не было и в гараже. И... Вот и біля дому и на территории предприятия а была найдена на станции Терещинская, біля линейного милиции. А после обыска выяснилось, что пропала кое-какая одежда и чемодан из дома, где жил Виталий. Исчез чемодан, скажем, который был, мы с ним разом подорожували и стояв там. Исчезают одни брюки, а уж я уже сейчас достеменно не могу сказать, потому что я все это уже бачила, значительно позже, а не під час огляду, когда проводил следствие. По всей видимости, Шосткинский бизнесмен часто проживал отдельно от жены в доме недалеко от предприятия. Після исчезновения мужа на жінку було завершено розбійне нападіння. Вечором до додому, стали в гараж. От витягнули мене з машини, От, не встановлені особи, які були в камуфляжній формі. Її вивезли в ліс, питали і требували деньги. Вивезли мене в ліс, вони вимагали в мене кошти Віталія Григоровича, мої гроші, от, е, погрожували мені, е, членам моєї сім'ї, застосовували до мене тортури. Нападавшим удалось отримати желаемое. Я назвала, ход, під яким в мене був закритий будинок. З дому була забрана частина моїх ювелірних прикрас. Потім мене ті люди відпустили з лісу. Вот. І я прийшла додому, в мене була забрана моя сумочка з сіма грошима, які в мене були документами, паспортом, ключами від машин, вот, від будинку, від квартири. І через деякий час вони потребували ще. Через тиждень мені підкинули в машину сина, в закриту машину сина мобільний телефон і знову ж таки голос э, чоловіка, який був в лісі, і вимагав. У мене гроші запропонував знову ж таки, щоб я йому е принесла е кошти. Мені вдалося вивести в безпечне місце свою сім'ю, і я е ті е е е кошти йому не надала. Оксана написала заявлення в поліцію на діла з нападінням по сій день не розкрито. Немає ніяких результатів по розшуку Віталія Григоровича. Немає ніяких результатів щодо пожару, підпалу і спалення нашого майна. Немає ніяких результатів щодо э, пошуку осіб, які напали на мене і вчинили до мене такі от дії. В шостке у Виталия Сэмка было прозвище Сэм. У сына еще был конфликт, понимаете, он позарил кума своего. Uh -huh. И этот вышел, этот вышел, и у него, знаете, как, как бы, ну, весь в оплату. Один из его знакомых рассказал нам, что у Виталия был конфликт с кумом и говорит, что подозреваемые в исчезновении и жена, и кум. Я, я не буду ничего говорить, потому что я не могу ее защищать, я не могу как бы, говорить, что она все заказала, потому что версий было очень много, или Дуда заказала, или она, или кто угодно, понимаете, там, там такой темный, темный. Одно лишь знает точно, Виталий исчез не случайно. Он, вот, понимаете, он не просто Он до того умный мужик, очень умный мужик. И он просто пропасть не мог если на сегодняшний понимаете, в никто не верит, что пропал. И, возможно, даже это было его решение. Мог просто пропасть. Сын или уехал сам, это все бросил, почувствовал. Местная полиция ведет себя странно. На да, вопросы, что может быть что-то новое, может быть какие-то факты, сразу встречный вопрос задается, что у вас. Мы не сомневаемся, что вы что-то найдете, а что у вас. По словам пострадавшей, полицейские не делают того, что обязаны. На наши вопросы в полиции ответили скудно. Как, какие следственные действия, ну соответственно, не могу рассказать, что по, ну, по понятным причинам, ну Пошли. работа проводится, дело не закрыто, оно расследуется, не постановлено, не закрыто, производство следователя находится, проводятся следственные действия постоянно. А массовую пропажу людей отрицают. Человек за защитка. Ну. Ну, пропал, да. Два года удали вот пропал э, саму, угу. тоже. Как бы сейчас попал целый года. Ну, связывать их вообще никак нельзя. Не на камеру пострадавшие допускают, что во всем этом замешана сама полиция. Конечно, покрывается. Наверняка. Произошло как в конец 80-х, начало 90-х. Рынок брошен. На откуп самому себе приходится претерпевать. С одной стороны, полнейшее отсутствие всякого присутствия со стороны новой полиции. Ее новой нет. А старые еле успевают регистрировать. Местным бизнесменам приходилось отдавать деньги. У него 6 магазин Он тоже приехал на вечер. Они уже ждали за забором, напали на него. Мы там пробили, там придумали что-то там такое сожительницей вроде, что-то придумали. А некоторые даже переписывали на вымогателей бизнес, лишь бы остаться в живых. У него они что-то отобрали, потому что у него был спортивный клуб. Он отписал, отдал шкидаться. Вот чтобы у него не забрали, он чисто отдал шкидаться. Что-то он отдал эту Элву, он ушел с нее. Все, он бросил ее. он перестал заниматься удалось узнать о семи пострадавших. Большинство из них заплатили выкуп, вернулись домой и почему-то не хотят общаться с прессой. Двое из пропавших бизнесменов до сих пор не вернулись домой. Впрочем, давайте заглянем в законы. На жаль, э, на мое переконание, санкции данной статьи дуже малі. И, відповідно, особа, яка вчиняє данной категории злочин, вона розуміє про те, що в разі викриття її в данного злочину, відповідальність буде частина первая совсем передбачає возможность не отбытия покарання, а лише ограничения воли. Вторая часть также с кваліфікуючими знаками дает возможность особи не понести реального покарання. Украинские законы рассматривают незаконное лишение свободы как простой розыгрыш с последующим наказанием. Для сравнения, за умышленное нанесение тяжких телесных повреждений самый либеральный первый пункт статьи предполагает наказание от 5 до 8 лет. За кражу чужого имущества в особо крупных размерах злоумышленник получит от 5 до 8 лет. От 3 до 5 лет можно сесть за убийство по неосторожности. Незаконное лишение свободы на этом фоне выгодно выделяется мягкостью наказания. Это новелла. Справа в том, что в минулому криминальном кодексе 1961 года принятия такой статьи не было. Единственная законодавец, когда принял кодекс в 2001 году, новый уже вниз. Таку статтю, і вона зараз досить часто застосовується в діяльності правоохоронців. Но в Судді похитіти з'являться только після їх поїмки. А з этим як у нас уже повелось больші проблеми. Зараз іде реформа так звана поліції, яка унеможливлює не дає такої можливості працівникам слідчого апарату Якісно розслідувати кримінальні правопорушення. Раніше такого не було, тому що це вважався резонансовий злочин. Це злочин тяжкий і відповідно всі сили обов'язково були спрямовані на розкриття даного злочину. На даний час, на жаль, такого немає. Це вже виявляється повсякденним злочином. Професіональне разногласі і лічної неприязнь тепер можна рішати способом похищення чоловіка. Наказати вас буде нелегко. Західка розді. Газели И выбежали люди И, и толкнули меня сначала вперед чтобы дверь закрыла Зачастую похищение людей с целью выкупа Планируется на уровне со спецоперациями Вот скотчом начали Заклеивать И скотч полностью по всей шапке ну, До шеи Абсолютно начали матывать меня скотчем это видео публикуется впервые. Девушка, скрытая за блюром, жертва похищения, которое произошло в Славянске 18 мая. Когда мы ехали, человек за рулем сказал, девушка сделает так, как мы все ей скажем, Пару. она будет жить. В мае 2016 года в славянский отдел полиции обратился парень с сообщением о том, что его Гражданская супруга похищена неизвестными. Первый залог поступил, ну, первый вопрос, Иван, по-моему, на украинском. Вы знаете, где это? этого жил, ну, тогда уже в этот момент стало все понятно. Это дело тут же попало на контроль к руководству области. Также добавлял скандальности этому делу тот факт, что местный бизнесмен был сыном бывшего начальника местной налоговой. Отец данного парня ранее работал начальником налоговой инспекции. По всей видимости, это и привлекло злоумышленников, и они выбрали себе как объектом посягательства гражданскую супругу данного молодого человека. Похищение было тщательно спланировано. Парня, который должен был заплатить указанную сумму, усиленно обрабатывали угрозами по телефону. А саму девушку доводили до состояния паники в подвале. Зашли мы в эту комнату, посадили меня на кровать, приковали меня железным выльцем. Я просто лежал, когда мы выходили, я поднимала шапку, чтобы хотя бы просто глазами немножко смотреть темноту, и что вообще, где я нахожусь. После нескольких дней морального давления, доведя жертв до нужного уровня паники, похитители перешли к переговорам. Ну, они вообще не предполагали, сколько, сколько может быть там, наличие, денег, сколько можно собрать. Ну, знали, что может у родственников что-то есть. Поэтому вот, о сумме речь не шла сколько, до звонка, может, 5 пятого. Как таковых там пыток, издевательства не было. Единственное, что пищу она не пищу, ни воду не принимала. И все эти пять дней, естественно, находилась без воды, была очень без воды, без еды, была очень ослаблена. Ну и при, применили к ней средства связывания, пластиковые стяжки. Урожай присылали, когда мы забирали видео, там были патроны, говорят, это для тебя, другой для этого но... кума. Такими действиями жертвы ее близких пытались довести до состояния безысходности, чтобы легче получить заветный выкуп. Но жертвы поступили не совсем так, как хотелось злоумышленникам. Мы обратились в полицию, как один мой родственник, детские товарищи, тоже сотрудник правоохранительных органов. И он мне сказал, что здесь других вариантов Мы живем очень опасное время. Это один из примеров, когда четкая работа правоохранителей закончилась для злоумышленников в камере предварительного заключения. С нами был задержан лидер этой преступной группы. После того как э, мы рассказали те факты которые у нас есть он решил дать признательное показание надежда у меня была первые два дня потом надежда умка села ну, когда вас охватили сотрудники полиции чувствую ой oh я слышала что начали кричать полиция ой. она в эти все дни даже не пила воду, не ела, была связана, все суставы затекли, поэтому пришлось ее на руках вести. Мы не поверили, что все-таки она у нас, и она не поверила, что мы сотрудники полиции. Но когда уже мы ей объяснили, довели до машины, расплакалась, начала обнимать сотрудника очень. Была благодарна, это было видно искренне, настолько этот момент был приятен. Но это только один из случаев, которые закончились благополучно. Большая часть политических и заказных похищений так и остается нерасследованной.